Привет, с вами снова я и сегодня я вам расскажу про мои маленькие резиновые игрушки. Давайте начнем. Вот у меня есть такая, такая уточка вот эти игрушки еще с присоской внизу вот такая игрушечка мягкая вот вот такая уточка желтенькая так. Вот у меня сейчас такой ежик. Вот такой ежик. Вот такой дельфинчик. Вот такой голубой дельфинчик. Вот такой монстрик. Вот. вот такой э, инопланетянин зелененький. Э, вот у меня еще есть два кролика, девочка и мальчик. Вот у девочки такие глазки, такие как бы незаметные, а у мальчика такие черные. Вот такие два кролика. Вот еще у меня есть такая черная акула. Вот такая. У меня есть такой пушистый монстрик. Вот такой. Еще есть такая свинка. Вот такая свинка. Еще есть у меня такой волк черный. Вот такой черный волк. Еще у меня есть какой-то еще один монстрик, который показывает язык. Вот и последний. Вот у меня вот еще такой бегемотик, маленький. Голубой бегемотик. Вот такой бегемотик. Вот. Сейчас вам покажу. Это были все мои резиновые игрушки. Вот. И... Вот я вам еще хочу рассказать про вот такие мои наушники. Сейчас вам расскажу про них. Сейчас только их распутаю. Сейчас. Все, почти распутала. Все. Вот. Такие наушники выполненные в цветах белый и фиолетовый. Вот здесь сзади нарисован такой конь. Вот. Вот покройка у них такая резиновая, где идет звук. В середине фиолетовый. Вот такие. Дальше идет провода их, не тоже бело-фиолетовые. Вот здесь вот такой специальный значок, но здесь не можно его нажимать, чтобы песни менять. Это просто значок, чтобы говорить. Вот в нем еще есть такие дырочки. Вот. И также, чтобы вставлять его в телефон или в планшет. Вот такие фиолетовые белые наушники. Ну вот, это было такое маленькое видео про мои резиновые игрушки. Ну и следующее видео выйдет через пару минут. Пока-пока, Подпис... подписывайтесь на мой канал. С вами была Аленка.